пулю оторвать. Видишь, блядь, как дракон, кстати. Веселенький. Не надо было быть, но. Да. Старичья. Здравствуйте. Он уже пропустил надоел. Давайте целую дам, чего мы будем останавливаться подкачивать. Все записано на камеру. Одна девчонка в 16 лет поверила в счастье, которого нет. А кто она, как ее зовут, вы догадаетесь сами. И вот однажды с улыбкой злой ее избранник, ее герой сказал спокойно: давай с тобой мы будем просто друзьями. Синие лебеди,
мы стали 2 раза прокалывались. Вы обманули Все проехали, а тебя нет. Я думал, что за улетели за дальние дали. Синие лебеди, где же вы, Сейчас, где? да, там фронт сзади, да, есть? Тени крыльев на синей воде. Вы же любовь от беды уберечь мне обещали. Ладно. Синие лебеди, светлые сны, гордые птицы волшебной весны. Вы обманули меня, улетели за дальние дали. Синие лебеди, где же вы, где? Тени от крыльев на синей воде. Вы же любовь от беды уберечь мне обещали. Ой, я вижу. У меня вот это же глаз. Помоталась. Привет. Тут байки рассказывал, да, сам. Что такое рыжие с хвостом? Угу, спасибо. Прикольный тут местяк. О, балалайка. Не, нормально. Замахался. До 5 часов нужно в Каширянку. И что там, закрывают переезд? Там ветер усиливается до 4 метров в секунду и поворачивает на юг. Чтобы он был в спину боковой. У нас же 2 КП, это и А? это и синий.